Прочитайте текст, вставьте пропущенные буквы Е, О. Нам нужно посмотреть, где мы напишем букву Е. Давайте я сразу вот так вот ее размножу. Буква И. Вот так. Тоскливый дождь осени. Ну, кого, да, осени, конечно, там буковка И будет написана в нужном падеже, в нужной форме. Не умолкая, не умолкая, то есть не молча, не, частичка такая отрицательная наша, не, умолкая, стучит в стекла окон, и сквозь них ничего не видно. Но опять же, вот тут вот точно не, а ничего пишется с буковкой И, потому что ударение не ставится на эту «не». Если было бы просто нечего, да, мне нечего есть, тогда вы поставили букву Е. А так ничего всегда пишется через буковку И, если ударение не ставится. Цифру 4 в ответ взяли. Кроме тьмы, неподвижной и густой. Но та, которая не двигается, опять же, не. Со словом, да, и тут мы пишем слитно, кстати. Как будто жалуясь на что-то, журчит вода, сбегая от слова «бег». Получается, шестерку мы тоже взяли. С крыши. И этот унылый звук вместо. Не вместо, а вместе. Вместе, все, да, вместе пишется слово «вместе», ну и с буковкой Е, конечно же. Вместе с тихим, с чем, да, с тихим. Опять же, нужная форма. Шумом дождя — это все, что напоминает, напоминать — это глагол первого спряжения, она. Этот глагол дружит с буковками Е. Поэтому девяточку мы тоже взяли. Е, получается, 2, 4, 5, 6, 7, 9. Вот наши ответы.